На диагностике Lexus NX. Жалоба на посторонний звук при движении автомобиля. Гул издает коробка передач. Нам клиент не поверил, поехал менять привода в стороннем сервисе. Буквально следом к нам приехал такой же автомобиль с чуть большим пробегом, но ровно с той же проблемой. Жалоба на посторонние звуки. Итак, что в действительности гудит? Шум, подшипники гудят. И здесь, конечно, уже одним подшипником не отделаться. Есть последствия. Проворот обоим подшипников в корпусе, распространение продуктов износа с маслом по коробке передач. Причину видим в эксплуатации. Резкие ускорения, спешка со стартами. Вариатор отремонтировали, теперь порядок, без шумов. И привода тут абсолютно ни при чем.